Я забрался, там был, э, металлический э, столб. Вот здесь, может, ну, сейчас восстанавливают, своего... восстанавливается металлический столб. Когда-то здесь не было. там реально могло Как вас зовут? Юрий. Юрий, вам очень везет. А это почему? С завтрашнего дня вашу машину будут эвакуировать и заезд сюда будет строить вам 600 гривен. Так, предупреждаю вас. Мы все желаем, чтобы наш город выглядел по-настоящему по-европейски. И одна из проблем сегодня в городе – это парковки. Мы видим огромное количество машин, которые, вопреки всем правилам, стоят под знаками «Остановка запрещена», паркуются где угодно, паркуются на тротуарах. Мы порядок наводим. Первым, первой улицу мы взяли Крещатик. Мы видим уже Улица Свободна. Еще буквально несколько недель назад здесь на пешеходной зоне стояло большое количество машин. Мы сделали так называемые сферы, которые сейчас уже практически невозможно сдвинуть. И мы видим, машины не заезжают на пешеходную часть улицы Кричань. В то же самое время в центральной части города находится около трех тысяч мест парковок, которые стоят пустые.